Гостями праздника стали ореховозуевцы, чье детство прошло в послевоенные годы. Люди, восстанавливавшие страну после разрухи. Молодое поколение. И главные герои, благодаря которым мы живем под мирным небом – ветераны. Мы постарались вспомнить песни о войне, песни нашей России. Вот все то, что вот помнит то время, и вот оно в этом времени высвечено и отлито. Так что я думаю, что мы должны порадовать сегодня наших ветеранов. Мы за них очень переживаем. Самое главное, чтобы побольше у них было здоровья, чтобы они своим присутствием вдохновляли нас и вот эту высокую моральную планку держали. Песни военных лет. Именно они поддерживали дух советского солдата в тяжелых боях. «Журавли», «Катюша», «Смуглянка», «Баллада о солдате», «Огонек», «Синий платочек». Эти произведения знакомы с детства каждому из нас. Виртуозное исполнение, проникновенные голоса и искренность исполнителей не оставили равнодушным никого в зале. Зрители подпевали солистам, вспоминая те далекие годы. Рядом с девушкой верной был он тих и не смел. Ей любви своей первой объяснить не сумел. И она не успела даже слова сказать. За рабочее дело он ушел воевать. Очень нравится. Молодцы. Поют хорошо, с душой. Я хотел бы от всей души поздравить ветеранов, которые участвовали в битвах за нашу свободу, за нашу независимость, поблагодарить их за то, что они сделали для нас, для наших поколений, для будущих поколений, пожелать им здоровья, благополучия, пожелать всем ореховозуевцам мирного неба и успехов, здоровья, естественно. Никогда не было войны, никогда, нигде, нигде. Пожелаем, чтобы никогда не было войны, чтобы они жили долго и чтобы у них все было хорошо. А что для меня праздник День Победы, ну, не знаю даже, как сказать. Ну, радость, потому что если бы мы не победили, то тогда бы сейчас всего этого не было. Все дальше уходит от нас 1945 год. Но последующие поколения всегда будут помнить, какой ценой досталась нашим дедам и прадедам эта великая победа. Только гордая доблесть поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещан одним, мы в груди храним.